И всем привет, дорогие друзья, с вами Макайл. Сегодня мы поиграем в игру под названием Cats Turbo Star Crash Arena. Игра очень клевая, популярная уже стала. Я у нее немножко уже поиграл. Совсем чуть-чуть. Так. Оп, оп, оп. Мы выиграли. Так. В бой. Нет. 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 Да. Оп, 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 оп. И все. Так. Смотрим. Я поставил ставку на левого. И я был неправ. И я обратно забрал. Поставим направо. Колесо. Так. Улучшили. Ускорим за рекламу. Пока уйдем на паузу. Все, я вернулся. Готово. Нажимаем ОК. Теперь у нас за 8. Надо еще одну рекламку. Ну ладно. Так, в бой. Давайте. Мы победили. Еще одна коробочка. Он вообще нам не наносит урона. У нас новая коробочка. 6 часов. Кажется, все будут нам проигрывать. Не. Вот этого. Можно его. Нет, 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 только... Нет, мы проиграли. Мы проиграли.
Давайте его. Воу. Так. Редактировать наклейку хочу. Наклеили. Давай, давай, давай. Мы были на грани смерти. Смотрим. Ребята, он почти его убил. Блин, он почти его убил. Так, еще раз поставили. В бой. Как понять? Кто смотрит мой канал? Наверное, те заметили, что я немного поменял некоторые видео, и там поставил проект Guns of Boom, и в скобки его поставил и тире геймплей. У пацана колес нет, он забыл их поставить. Так, оп. Нет, мы проиграли, все. Так. В бой. Вау. Нет. Вау. Вот это вот. Он сейчас проиграет. Бэнч. Мы проиграли. Так. Нет. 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 Можно его, в принципе. Потому что он... Ай. Но он первый проиграет. Есть! Ха-ха-ха.
Наверное, надо что-нибудь другое поставить. Так. Мы выиграли. Так. Все. В бой еще раз. Так. Место занято. Чемпионат. Мы погнали в чемпионат. На. Мы проиграли. Есть. Выиграли мы. Две победы. Вау. Ничего себе, он сильный. Оп. Здесь мы тоже победили. 3 победы. 4 победы. 5 побед. В бой. Оп, оп. Пожалуйста, выиграй. No. Мы проиграли. Есть. 1 победа. 2 победы. 3 победы. 'На этом пора заканчивать. С вами был Макэл. Всем удачи и всем пока-пока.